Как провести волка? А вы, ребята, как думаете, а? Вот, например, зоологи – это такие ученые, которые изучают животный мир. Они утверждают, что волки – одни из самых умных животных. Интеллект, умственные способности, что интеллект этих животных очень-очень высокий. Но это в науке. А вот в сказках бывает совсем по-другому. И одну такую интересную историю я вам хочу прочитать. Вообще говоря, сказка так и называется «Волк дурень». Но кто его провел и почему он дурень, это мы сейчас с вами узнаем. В одной деревне жил мужик. У него была собака. С молоду она сторожила весь дом, а как пришла тяжелая старость, и брехать перестала. Надоела она хозяину. Чего ж животину зря кормить? Взял он веревку и повел пса в лес. Привел, хотел около осины удавить. Да как увидел, что у пса по морде слезы текут, сжалился, привязал и так и оставил собаку около дерева, а сам вернулся домой. Остался бедный пес в лесу и начал плакать и проклинать свою долю. Вдруг из-за кустов большущий волк увидал его и говорит: «Здравствуй, пестрый кобель! Долгонько поджидал я тебя в гости. Бывал, ты прогонял меня от своего дому, а теперь сам ко мне попался. Что захочу над тобой, то сейчас и сделаю. Уж я тебе за все отплачу». А надо сказать, что волк и собака действительно были неплохо знакомы друг с другом. И симпатии один к другому не питали. Пес, пока был в силе, изрядно трепал волка и портил ему охоту не раз. Теперь волк решил, что настал его час. «А что ты хочешь, серый волчок, надо мной сделать?» – спросил пес. «Да немного, вот съем тебя со всей шкурой и с костями». И волк тут же начал облизываться и присматриваться, какой бочок у пса посытнее. «Ах ты, глупый серый волк!» – начал корить его пес. «С жиру сам не знаешь, что делаешь. После вкусной говядины да баранины станешь ты есть старое и худое пёсье мясо? Зачем тебе понапрасну ломать надо мной свои старые зубы? Мясо мое теперь словно гнилая колода. А вот я тебя лучше научу. Поди-ка ты принеси мне пудика 3 хорошей кобылятинки. Поправь меня немножко, чтоб я потолстел. Да тогда и делай со мной что угодно». Волк послушал кобеля и решил, что он дело говорит. Пошел и притащил ему половину кобылы. «Вот тебе говядинка, смотри, поправляйся», – сказал и ушел. Собака стала прибирать мясцо и все поела. Через 2 дня приходит серый дурень и говорит кобелю: «Ну, брат, поправился, али нет?» Пес втянул живот, весь сгорбился и говорит: «Совсем маленько поправился. Коли бы еще принес ты мне какую-нибудь овцу, мое мясо сделалось бы не в пример слаще». Волк и на то согласился, побежал в чистое поле, лег в лощине и стал караулить, когда погонит пастух свое стадо. Вот пастух гонит стадо, волк повысмотрел из-за куста овцу, которая пожирней да побольше, вскочил
и бросился на нее, ухватил за шиворот и потащил к собаке. «Вот тебе, овца, поправляйся!» Стала собака поправляться, съела овцу и почуяла в себе силу. Пришел волк и спрашивает: «Ну что, брат, каков теперь?» «Еще немножко худ», – слабым голосом говорит пес. «Вот когда б ты мне принес какого-нибудь кабана, так я бы разжирел, как свинья». Волк пошел в лес и добыл кабана. Уж очень ему хотелось с собакой поквитаться за все прежние горести. Принес он кабана и говорит: «Это моя последняя служба. Через 2 дня приду к тебе в гости». «Ну ладно, — думает собака, — я с тобой поправлюсь». Через 2 дня идет волк к откормленному псу, а пес завидел и стал на него брехать. «Ах ты, мерзкий кобель, — сказал серый волк, — смеешь ты меня бранить?» И тут же бросился на собаку и хотел ее разорвать. Но собака уже собралась силами и стала с волком в дыбки. И начала его так почивать, что с серого только космы летят. Волк вырвался, да побежал скорее. Отбежал далече, захотел остановиться, да как услышал собачий лай, опять припустился. Прибежал в лес, лег под кустом и начал зализывать свои раны, что дались ему от собаки. «Ишь ты, обманул хитрый кобель, — говорит волк сам себе. Постой же, теперь кого не попаду, уж тот из моих зубов не вырвется». Залезал волк раны и пошел за добычей. Смотрит, на горе стоит большой козел. Он к нему и говорит: «Козел, козел, я пришел тебя съесть». «Ах ты, серый волк, для чего станешь ты понапрасну ломать об меня свои старые зубы? А ты лучше стань под горой и разинь свою широкую пасть. Я разбегусь, да таки прямо в рот тебе и прыгну. Ты меня и проглотишь». Волк, видать, совсем дурень был. Поверил козлу, стал под горой и разинул свою широкую пасть. А козел себе на уме. Полетел с горы, как стрелка, ударил волка в бок, да так крепко, что он с ног свалился. А козел был таков. Часа через 3 очнулся волк, голову так и ломит ему от боли. Стал он думать, проглотил ли он козла или нет. Думал, гадал. Коли бы я съел козла, у меня брюхо-то было бы полнёхонько. Кажись, он, бездельник, меня обманул. Ну уж теперь я точно знаю, что буду делать. Сказал так волк и пустился в деревню. Есть-то ему хотелось пуще прежнего. Там он увидал свинью с поросятами и бросился было схватить поросенка, а свинья не дает. «Ах ты, свинья, — говорит ей волк, — как ты смеешь грубить? Да я тебя разорву и твоих поросят за 1 раз проглочу». Свинья ему отвечает: «Ну, до сей поры не ругала тебя, а скажу сейчас, что ты большой дурачина». «Как так? — спросил волк. «А вот так, — говорит свинья, — сам ты, серый, посуди, как тебе есть моих поросят, ведь они недавно родились. Надо бы обмыть, то есть покрестить. Будь ты моим кумом, — говорит свинья, — я с твоей кумою станем их малых детушек крестить». Так свинья говорит, хоть свиней, понятное дело, никто не крестит.
Но наш-то волк дурень. Он и согласился. Вот и хорошо. Пришли они к большой мельнице. Свинья говорит волку: ты, любезный кум, становись по ту сторону заставки, где воды нету, а я пойду стану поросят в чистую воду окунать, да тебе по одному подавать. Волк обрадовался, думает: вот когда попадет в зубы добычи там, вот. Пошел серый дурень под мост, а свинья тотчас схватила заставку зубами, подняла и пустила в воду. Вода как хлынет и потащила за собой волка, и начала его крутить да вертеть в разные стороны, чуть не захлебнулся. А свинья с поросятами отправилась домой, пришла, наелась и с детками на мягкую постель спать повалилась. Узнал серый волк лукавство свиньи, на силу кое-как выбрался на берег и пошел с голодным брюхом дальше рыскать по лесу. Я только одного не понимаю. Как это он смог добыть и кобылу, и кабана для другого, для пса, а для себя даже свинью добыть не смог? Ну, вы-то, наверное, догадались, почему так произошло. Потому что этот волк был дурень. Вот такая сказка. А вы теперь ложитесь поудобнее и отдыхайте. Приятных вам сновидений, малыши!